Всем привет! С вами София Юкова, и сейчас я поделюсь с вами нашей покупкой, которую мы купили в компании Reflame. Это робот-пылесос. Вот такой теперь у нас есть помощник в доме. И сейчас я вам подробно о нем расскажу. Итак, в эту коробочку подарочную, для транспортировки удобно вмещается следующее. Адаптер, для подзарядки аккумулятора. Вот такие две сменные щеточки, которые помогают вытаскивать пыль даже из углов, пыль, песок. Идет вот такой сменный фильтр-крышечка для контейнера, куда все собирается. Плюс ко всему идет еще вот такие 3 листочка бумаги для влажной уборки. Это все в инструкции написано. Кстати, инструкция на русском языке. Здесь все пошагово расписано, как собирать и так далее. И вот такое крепление для, собственно, этой бумаги. Вот так все выглядит. Так оборачивается. И здесь вот, обратите внимание, есть белые штучки, на которые все фиксируется. Прищелкивается на дно пылесоса, и также он с ней вертится. То есть это уже влажная уборка. Итак, сам пылесос. Выглядит он вот так. Здесь я уже одела щеточки. Правой и левой, чтобы вы не перепутали их, куда крепить. Крепятся они просто, защелкиваются. Колесико. Вот с этой части крепится сам аккумулятор. То есть просто вот так отодвигаете, крышечку сняли, сюда вставили, здесь тоже все понятно. И также ее одели. А сам контейнер, куда собирается пыль и мусор, крепится с верхней части. Вот здесь вот написано push. Нажимаете, поднимается крышка. Вот здесь вот есть отверстие для контейнера. Сам контейнер выглядит именно так. Вот это вот сменный фильтр-крышка, которая еще одна идет в запасе. Вы ее одеваете сверху. Удобная штучка, чтобы доставать. Видно, да? Я вставила контейнер вовнутрь. И сверху одевается еще вот такая крышка. То есть ничего сложного в этом нет. И также нажали и push. Также. Все, здесь вот с этой стороны есть бампер. То есть он, когда наезжает пылесос, к препятствию подъезжает, этот бампер сталкивается и разворачивает пылесос в другую сторону. Сейчас я вам покажу его в действии. Так, нужно все просто нажать на эту кнопочку. Push. Заиграет огонечком и поехал работать. Ездит как по линолеуму, по паркету ездит, а также по гладким ковровым покрытиям. То есть, чтобы не было длинного ворса. В принципе, заехал под штору и поехал в угол. Затронулся бампером, развернулся и поехал. Сам разворачивается без вашей помощи. Полной зарядки его хватает на 50 минут уборки. То есть он может переехать в другие ваши комнаты, в коридор и делать свое дело. А вы, соответственно, занимаетесь делами, которые у вас есть по дому. То есть с семьей, вот сейчас я пойду кормить мужа ужином, а он будет делать свою работу. Кстати, двигается он как по спирали. Хаотичное движение есть, не вдоль плинтуса он катается. Вот смотрите, сейчас заедет туда. Заехал там и сам выезжает. То есть помощь ему не нужна. Сейчас он там все уголки почистит. Давай выезжай, дружок. Вот так. Закружился. И выехал. И поехал. Можно поменять направление, он развернется сейчас. Итак, наш друг-помощник делает свое дело, а я пойду к своей семье. Попозже зайду в комнату, открою контейнер и покажу, сколько он насобирал в нашей небольшой комнате. Проверим его. Всем пока! Фиксируется такими штуками, натягивается, защелкивается. И вот здесь вот есть два выступа, видно их, да? Берем, просто переворачиваем и вставляем. Здесь есть два отверстия. Вот они. Вставили. И мне скажи. Вот закрепилась наша влажная бумага. Вот он зафиксировался. Переворачиваем.
Также нажали, и он поехал работать уже по влажной уборке. Итак, мы остановили таким же нажатием кнопочки пуск-стоп. И сейчас посмотрим, сколько он нам собирал. Достаем контейнер, крышечку вот эту. Вытаскиваем и смотрим. На руку не очень удобно. Сейчас, секунду. И смотрим. Вот этот наш робот-пылесос собрал с комнаты вот столько пыли. Видите, контейнер был совершенно пустым. То есть вот это все он собрал на полу. Это еще без влажной уборки. Комната идеально чистая. А вы можете заниматься своими делами, проводить время с семьей, строить легальный бизнес с компанией Oriflame и многое другое. Теперь посмотрим, сколько же он стоит. Робот-пылесос моей накладной Аюпова София. Цена робота-пылесоса 3499 рублей. Здорово! Радуйте себя и своих близких. Всем пока-пока!